Кстати, интересный факт хотел рассказать. Ребята, с которыми мы сейчас встречались и которые нам подарили вот такой трофей, сувенирчик для нашего музея СВО, который мы делаем. И они рассказали, вы видите, он чистенький такой, да? Аккуратненький, не запачканный, ни в крови, ни в земле. Это все потому, что к ним на позиции приходят солдаты украинской армии и сдаются в плен. Причем приходят по нескольку человек сразу. Собственно, это не с трупа снято, да, это живого человека. Он просто пришел, сдался в плен. И он теперь живой. Представляете? Он теперь живой. Он не лежит вот здесь вот где-то сейчас, в этой жиже. Нет. Он сытый. Он находится в тепле. Он будет у нас находиться до окончания СВО. И если следствие не выявит у него, что у него есть какие-то преступления, что руки у него не в крови, то он поедет до дому, до хаты после окончания СВО. Свободным человеком, живым. Он увидит своих родственников. Вот хозяин вот этого шеврона, он приедет домой, будет жить. Поэтому я знаю, что меня смотрят и граждане Украины. И я хочу обратиться к вам сейчас. Я также вижу видео, как вас насильно мобилизуют в армию. И вы туда вынуждены идти. Да, но потом вот ребята сдаются. И правильно делают. Сдавайтесь к нашим в плен. Даже если вас насильно забрали. Вы можете выйти на радиостанции. Частота 149-200. Вызываете Волгу. И один или с товарищами своими сдаетесь в плен. Вам скажут, дадут подробную инструкцию, куда, как прийти, чтобы сдаться к нам в плен и остаться живым. Не в полях вот здесь быть. Ваше тело не будет танком раздавлено, да? Ваши родственники не будут плакать от того, что вас не будет. Вы будете жить. Граждане Украины, воины Украины, сдавайтесь в плен. Ни к чему эта мясорубка не нужна. Ваше правительство вас просто использует. Вы им не нужны. Вы им не нужны. Вы нужны только как пушечное мясо, не более того. Ваши жизни им не важны. Ваши жизни важны вашим родственникам и вам лично. Подумайте о себе, о своей семье, если она у вас есть. А если нету, то вы сможете ее впоследствии создать. Родить детей, выйти замуж, жениться и жить долго и счастливо. Поэтому военнослужащие украинской армии, сдавайтесь добровольно в плен, и вы будете живы. В нашем плену солдаты не издеваются, не убивают, не пытают и не делают никаких паскудств. Подумайте об этом, пожалуйста. Казалось бы, зачем мне это надо сейчас вам говорить, да? Ну, по идее, пофигу. Но я как человек вам говорю, чем дольше вы сопротивляетесь, тем больше людей погибает. И ваших, и наших. А оно надо? В любом случае, вы же сами понимаете, что мы скоро победим. Однозначно. Но готовы ли вы умереть? Или остаться жить? Выбор за вами. 149-200. Вызывайте Волгу.